Меня зовут Дмитрий, Дмитрий Фрунзе. Служу в Скале с апреля 24 года. В 22 году добровольцем пошел воевать. Во-первых, захватили мою землю. И плюс, так же само, у меня свои личные причины. Там тесть пошел воевать, жены брат попал в плен в Мариуполе. Поэтому я не видел себя по-другому, как пойти защищать страну. Прошел учебку в Британии, БЗВП. Потом после этого прошел курсы боевого медика трехнедельные. С этого по распределению попал одну, в одну из бригад. Там я прослужил до октября месяца 23-го. Был, скажем так, на боевых заданиях в районе Бахмута, Клещеевки. Был в районе Авдеевки. В апреле 24 -го года меня перевели в скалу. Чем тебя? Ровно. Чем тебя ударило? Роната, Пидорская. Здесь я работал и работаю и на Иваках, и преподаю так мед. Стараюсь именно не только по книжке, там, по стандартам каким-то, именно делюсь своим опытом, военным а военными, жизненным, все, что видел. Стараюсь максимально больше передать ребятам, чтобы им там, скажем так, было легче и больше жизнь себе и здоровье свое спасли. У меня где-то ну, в порядке больше 20, там около 30 боевых выходов и где-то около 3-4 штурмов. У меня была задача надавать домедичную допомогу и вытягивать именно пацанов до точки эвакуации. И в Торецке, и в Нью-Йорке, то есть это в прошлом году так было. В районе Селидова тоже мы в прошлом году работали. Много где вывозили людей, много очень точек. Бывало такие случаи, что и по, по 6, по 4 за раз. Ну, то есть, ну, конечно, слава богу, легкие. Дальше их уже коробочкой забирали и отвозили на стоп-пункты. Были и тяжелые очень у меня случаи. Был случай, когда у нас было две группы, и во второй группе был тоже медик. Он, получается, надавал своим допомогу, и его при этом ранило и оказалось, что некому было его вытягивать. Поэтому я взял с собой бойца, и мы пошли его вытягивать. Слава Богу, благополучно мы его вытащили. Кола очень-очень хорошо растет, развивается. Практически ни в чем а, здесь нужды нет. Если надо какая-то помощь, всегда никто не откажет. Когда вот перешел в скалу, а, ну, именно лично, там, у меня полтора года не было отпуска. То есть как бы с этим у меня была проблема, уже морально было очень тяжело, не видел семью. Скажем так, обратились к командиру, без проблем абсолютно, он дал мне отпуск, и я съездил, увидел семью. Здесь, скажем, именно для меня нашлось место свое, оценили мой опыт, который у меня есть. Я делаю именно то дело, которое мне нравится. На четвертом году войны держит это то, что Подходят ребята, жмут руку и говорят там, спасибо там, за то, что ты вытащил. Вот это реально мотивирует. Когда, скажем так, тебя награждают, и начальство э, сверху видит твою работу, твои труды наградил командир медалями, хрестом хоробрых от главнокомандующего и за врятованное життя. И это очень тоже мотивирует.